Да, это купка Украины, этап, прошла. Ну мы прошли, прошли довольно-таки выполнили задачу, которую оставили перед нами руководство, прошли свою подгруппу, вышли в следующий раунд. Но эти игры очень тяжело нам дались. По составу у нас три игрока травмированы на сегодняшний день. Один серьезный, ну практически все серьезно. Я на 99% уверен, что они не примут в завтрашней игре участие. Какие вот у вас ожидания за У вас суперники Ну, тяжело сейчас сказать. И... Кто попадет, тот попадет. Будем играть на выигрыш. Задача у нас играть в финале, поэтому будем биться до конца. Проходим до чемпионата. Зараз на тур с Непровозотом. Про эту команду вы уже знаете, как вы встречались. Ну, изучаем уже практически за месяц, это третья игра, которую мы играем с Днепрозвотом. Дома на своей площадке играли, у них играли. Обе игры прошли тяжело для нас, нервно. Вот. Мы их выиграли, но было ну, тяжело, тяжело нам они дались. Вот. Знаем о них все и сейчас, наверное, мы более в более равных с ними позициях, потому что я говорю уже о травмах, Будем завтра искать замену Травису, замену Фросинюку, замену Доленко. Будем искать в игровом плане этих компенсировать потерю этих игроков. А в это, ну, это, это писатель, есть, на месяц на, трен, на И, ну, Пока идет разговор об этом, я вам скажу, наверное, на пресс-конференции. В воскресенье. Как собираетесь втрату Тревиса с высокими У нас есть универсальный игрок. Это Шеймус Боксли, который одинаково хорошо играет на трех позициях. Второй, третий, четвертый. Поэтому он закроет позицию четвертого. А на третьего будем искать среди украинских игроков.